Ви дивитесь телеканал «Жовта річка». Відключення міста від світла. Продовження історії. Обурені мешканці зустріли директора шахти востокруда у подвір'ї біля будинку, де він мешкає. Між сусідами відбулась напружена розмова. дали прямо мова. Просу вас извинения, ну пожалуйста, дайте я не знаю. Я что? Вы я я так, даже но, с вами я но, в, вы в, в я живу с вами в одном доме, правильно? И что? И без света, и что? Это вам все равно, да? вам что это все равно. я живу с вами в одном доме, вместе с вами без света нахожусь. Вы считаете, что это ваша проблема одна? Это не моя проблема. Это проблема 10 тысяч человек. Да, которые... да. это ДТЭК, ДТ, который взял вас 10 за... тысяч человек. Вот моя шахта здесь при чем. Это, это не вообще. моя шахта. Это не при чем ваша шахта. Ваши шахты, долги. Из-за ваших долгов Есть мы Есть взаимоотношения между двумя юридическими организациями. ДТЭК и шахта. Ну, а есть взаимоотношения не между населением и ДТК. У вас есть договор, у вас есть договор да. на поставку? Не, не а нет. почему а вы не пускаете есть... на территорию шахты да, это проблема другая. Вас, во, во, вас, вопрос какой волнует? Поставка электричества или почему? В данный вы не момент вот этот вопрос. А почему да, вы не допускаете да. представителей? вопрос ДТК. Почему нет у вас а вы сказали, что вы не Я задаю на вам вопрос. Постанцию. Почему а вы, не, вы не допускаете? Почему на шахту не допускают представителей Днепр а почему я их должен допускать? Скажите. Ну, вот, Согласно вашим договорным обязательствам, где в контракте написано на поставку, что вы обязаны пускать представители ДТК Обленерго. Если вы так юридически подкованы, хорошо вы так умеете задавать вопросы. Задайте вопросы ДТК Обленерго. Я пойду, я задам, не переживайте. Вот в данный я момент мы задаем вам вопрос, почему вот вы отвечаю. не пускаете. Я как имею право принимать решение, за которое я и буду отвечать. А не вы, правильно? Правильно. Ну, вы за них будете отвечать. А мы да. Поэтому я буду все. отвечать да, за свои решения. А мы страдаем. Кто у нас лепит ключи? Самое интересное, Кто? что техника будет страдать тоже. Их никто не будет отвечать. Можно я, не, не. Можно я скажу? Можно я Я, Федорова Ирина Ивановна, которая проживает по улице Хмельницкого, 22 в доме. Дом 24 еще. Дом площадь а мной, Ленина, 31. Улица, сфотография, улица, сфотография. улица Партизанская, Войкова, Пожарная, Совхоз, Миролюбовка. Кто меня чует? И все руководящие... И мэр города, и заместители все его, спасить наших детей, спасить наших внуков от этой катастрофы, которая уже несколько дней мы не можем ничего добиться. Сейчас мы разговаривали с, с генеральным директором шахты, он сказал, я вас не впущу, и не приходите. Это решение Днепрооблэнерго и их решение. Почему мы, запитанные на шахте, от их блока, от подстанции Новая, до каких пор это будет длиться, объясните, пожалуйста. Жалоста вже крик душі на всі його жовте води. Уважаємо жителі району, мікрорайонів, завхоза, виходіте на санкціонований мітінг в п'ятницю на восім часов горі з палкому. На даний час дозволу на мітинг у виконкомі ще не отримано. Слідкуємо за новинами.